Ситуация, которая подняла на уши многих таджиков, наконец-то разъяснили ее. Подписывайтесь на обновление, точно будете в курсе всего самого важного. За последние полгода десятки врачей в Таджикистане были привлечены к ответственности за врачебные ошибки и нарушения закона, сообщил 9 августа на пресс-конференции министр здравоохранения страны Джамалидин Абдулазада. По его словам, за отчетный период возбуждено 63 уголовных дела в отношении 41 врача, что меньше, чем в прошлом году. Также за этот период выявлено 117 случаев административных правонарушений со стороны медиков, что на 42 случая меньше, чем годом ранее. Министр ничего не сказал о допущенных медиками врачебных ошибках, отметив: «Думаю, что постепенно эти проблемы в сфере здравоохранения будут решаться. Если посмотреть на статистику, то в этом году поступило 44 жалобы жителей, а в прошлом году 75. Это говорит о том, что жалоб стало меньше». Между тем, ранее некоторые жители жаловались на допущенные медиками врачебные ошибки, которые привели к смерти их близких или пожизненной инвалидности. В частности, жительница столицы Шаира Зухурова написала в соцсетях, что из-за врачебной ошибки она потеряла 17-летнюю дочь. Инцидент произошел 8 апреля этого года. После жалобы этой женщины в связи со смертью ее 17-летней дочери Сивинч Шукуровой был задержан врач больницы скорой помощи Душанбе. Причиной смерти несовершеннолетней девочки назвали анафилактический шок, вызванный введенным лекарственным препаратом лидоза. Министр здравоохранения Таджикистана подтвердил, что по жалобе Шаиры Зухуровой был задержан Расул Хаджиев, врач больницы скорой медицинской помощи, но отметил, что лекарство, назначенное врачом, не входило в экстренную медицинскую помощь, а было плановой. Пациентка могла получить его в любом другом медицинском центре. В медицине случаев анафилактического шока от препарата лидоза нет, но в некоторых случаях он может вызвать аллергию. Я предполагаю, что у пациентки была какая-то другая проблема. Расследование данного факта продолжается. Позиция врача и его адвоката неизвестна. Один из родственников задержанного врача сказал на анонимных условиях, что Расул Хаджиев в настоящее время содержится в столичном СИЗО и расследование дела еще не завершено. «Надеемся, что следствие будет завершено справедливо», — отметил он. В начале июня родственники таджикского режиссера Шавката Халилова, скончавшегося в больнице 15 мая в возрасте 66 лет, обвинили в его смерти врачей. Однако, по словам врачей, он страдал от болезней, которые усугубили его состояние после операции, и спасти его не удалось. В таджикском обществе не принято соглашаться на патологоанатомическое вскрытие. При этом реальная причина смерти людей остается невыясненной, и обе стороны остаются при своем мнении. Вместе с тем эксперты отмечают, что в медучреждениях страны очень мало высокопрофессиональных специалистов. Многие опытные врачи выехали за пределы страны из-за низкой заработной платы и отсутствия должного внимания властей к проблемам медицины. Министр здравоохранения и социальной защиты населения Джамалидин Абдулазада сказал 9 августа: «В настоящее время в стране не хватает более 2000 врачей и 558 медсестер». По словам Абдулазада, за последние полгода в трудовую миграцию выехали 70 врачей и более 300 медсестер. Как вы относитесь к такой ситуации, к тому, что у нас в стране не приняты патологоанатомические вскрытия, что не дает во многих таких случаях реально понять, что произошло с человеком, и сделать какие-то выводы? А непонятно, как идет сейчас следствие гибели 17-летней девочки. Как можно это понять, не вскрыв тело и не посмотрев, что происходит внутри? Как вы думаете, возможно, в некоторых случаях стоит все-таки разрешить такое? У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.